Нуржанова Карина, 8 А класс, школа ГЭН, Марина Цветаева, «Связь через сны». Все лишь на миг, что людьми создается, блекнет восторг новизны, но неизменной, как грусть, остается связь через сны. Успокоение, забыть бы, уснуть бы, сладость опущенных век. Сны открывают грядущего судьбы, вяжут навек. Все мне, чтобы не думал украдкой, ясно, как чистый кристалл. Нас неразрывной и вечной загадкой солнце читал. Я не молю: о Господь, уничтожи муку грядущего дня. Нет, я молю: о пошли ему, Боже, сон про меня. Хоть я при встрече с тобою бледнею, как эти встречи грустны. Тайна одна, мы бессильны пред ней, связь через сны.